Уголь, который продается по 4000 сомов, можно приобрести в точках продаж, организованных предприятием «Кыргызской мир» по улице Мурманская, 126, по объездной дороге улица Алматинская, по улице Кыргызская и улице Достоевского, 97. В эти локации поступило 600 тысяч тонн каракичинского угля. Перекупщики поднимают цену по 5-6 тысяч сомов за тонну. Это 4 тысячи, это себестоимость для продажи угля в Бишкеке. Мы все, экономисты, посчитали, при нынешних ценах на ГСМ, на запасные части, 4 тысячи сомов – это самая приемлемая цена в городе Бишкек и в Чуйской области. Также ближайшие районы Иссык-Кульская, Таласских областей. Эта акция будет продолжаться до конца ОЗП, до насыщения углем населения. Ранее твердое топливо из месторождения Каракиче продавалось в среднем по 5-6 тысяч сомов. Так как казахский уголь дороже, спрос на местное черное золото выше. Информацию о продаже угля бишкекчанин Куттубек узнал из социальных сетей, но за 4000 сомов он так и не нашел. Сегодня я прибыл на рынок, чтобы закупиться углем. Купили отборный, тонна за 6500 сомов. Цены на уголь одинаковые. Стоимость твердого топлива высокая по причине, что ее привезли и так задорого. Может, где-то при дальнейшем поступлении цена снизится. Стоимость угля Каракичев на рыне составляет 1450 сомов. При ее ввозе добавляется 2000-2100 сомов. Так его стоимость при прибытии в Бишкек составляет 3500-3600 сомов. А 400 сомов – это доля угольных складов. Получается так, что посредники завышают чистую цену. Для пресечения этого было введено ограничение. Купить уголь за 4000 сомов может только одна семья по 2 тонны. Председатель Кавменов подпишет распоряжение внести контроль за вторичным рынком. Заниматься агентство по антимонопольному регулированию будут регулировать цены по республике, чтобы перекупщики не превышали цену. Теперь точки продаж угля за 4000 сомов откроются во всех регионах страны. Отметим, что Кыргызстану на отопительный период потребуется 3 миллиона тонн угля. В прошлом году 40% твердого топлива было импортировано из Казахстана. Бишкекская теплоцентраль закупила 400 тысяч тонн. На обеспечение потребностей населения поступило 200 тысяч тонн угля. Салима Дюшимбекова, Джумабай Исманалиев, СТВ.